Всем привет, дорогие друзья! Вы снова на канале The Hoster Game, и с вами по-прежнему Хостер. И сегодня мы поиграем в новый хоррорец, в новую игру, в Метель. Сейчас она достаточно популярна. Вот. Ну, начнем новую игру за Алана, потому что Адель и Эмили пока недоступны. Сегодня работа немного затянулась, и мне пришлось возвращаться домой ночью. На улице была метель, я шел и думал, как бы поскорее вернуться домой. Не хотелось в такую погоду находиться на улице. Дорога шла через небольшой лес. Впереди виднелись тусклые огни домов. И вдруг мне показалось, что в лесу кто-то ходит и наблюдает за мной. Наверное, почудилось, подумал я, однако тень шевельнулась, и я отчетливо увидел, что кто-то ходит по лесу и смотрит на меня. Мне стало не по себе. В такую погоду нормальный человек не будет ходить по лесу. Приступ страха сковал меня. Я ускорил шаг. Стоило мне оглянуться назад, как я оторопел. Чья-то фигура бежала по моим следам, пытаясь приблизиться ко мне. Я рванул, что есть мочи, вперед. Тот, кто бежал за мной, не думал останавливаться. В какой-то момент я не заметил, как мои ноги подкосились, и я подскользнулся, упав лицом в снег. Я быстро поднялся, но в этот миг кто-то резко дернул меня за плечо. Я увидел лишь тень, как сразу получил сильный удар в голову. Я вырубился. Не знаю, сколько прошло времени, но очнулся я в старом холодном помещении. Черт, я был заперт в металлической клетке. Спустя минуту открылась дверь. В комнату вошел он. Я вообще уже пытался пройти эту игру. Она, в принципе, она не такая уж и сложная. Вот. Берем отмычку, значит. Сегодня у нас будет прохождение этой игры. Все. Открываем. Нужно выбираться отсюда. Значит так. Берем молоток, бежим, разбиваем это. Берем. Это, если что, орет маньяк. Нам надо за 20 секунд вернуться назад в клетку и стереть улики. Так, сейчас мы это замотаем. Я сказал, замотай. Все. Теперь валим в клетку назад. Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки. Вот так вот. А? Так, погоди-ка. Угу. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Все. Он ушел, нам повезло. Так, теперь нам надо включить вот эту вот панель управления и ввести код. Я вам так скажу, сразу код покажу. Вот тут вот есть специальная надпись, вы можете ее прочитать. Вот, пароль это север, запад, восток, юг. Надо посмотреть, с какой стороны дует ветер. Сегодня вот какое число? 14. Теперь мы смотрим тут, ищем 14. Вот. Тут северный ветер. И он дует вон оттуда, значит, вон там север. И теперь читаем код 4, 5, 1, 3. Если что, это 1. Вот. Он как бы всегда такой. 4, 5, 1, 3. Вот. Теперь мы можем открыть дверь. Открываем дверку. Заходим в нее. Угу. Так, тут больше видно ничего не надо. Значит, берем рукоятку, вставляем ее вот в эту штучку и достаем оттуда гаечный ключ. Потом мы берем гаечный ключ, откручиваем вот эту штуку. Ну, подвигайся. Или надо пододвинуть. Ну что ж ты не... Как его подвинуть? Короче, потом подвинем. Так, теперь смотрим, что тут. Нет, Лёма, мне надо ее подвинуть.
Мне точно надо ее подвинуть. Она должна отодвинуться. Вот. Все. Берем лом. Идем освобождать палку. Такой мини-потайной проходик. Вешаем назад, чтобы он не запалил, где вошел этот стрёмный чувак в маске клоуна. Нет, нет. Какого черта? Так, теперь отвинчиваем вот это все. Берем шестерку. Значит, идем сюда, кладем это, кладем это. Включим кирку. Теперь мы дверь закрыть, панель выключить. Вроде все, больше никаких улик нет. Зашли, закрыли с собой дверку и сидим. Отлично. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Все так, парень, ну и уйди. Видимо, показалось. Ну все. Мы теперь опять в безопасности. Опять включаем панельку. Дверь открыть. Так, что нам теперь надо? Нам теперь надо разбить кирку вот эту. Кто это там шумит? Так, рычаг не нужен. И мне еще нужна доска. Где доска? Где доска? Ладно. Павк на доску, потом его найдем. Дверь закрываем, панель вырубаем. Открываем за собой дверь. Он принес нам... Что он нам принес-то там? А, я, кажется, знаю, что он нам принес. Сейчас вы тоже увидите. Так, погоди-ка. Угу. Что-то здесь не так. Что-то явно не так. Видимо, показалось. Да, однозначно тебе все показалось. Так. Вот он, кусачки, наконец-то. Кстати, с обновой там появился какой-то подарок. Я не знаю, для чего он нужен. Вот, но я хочу как-нибудь к нему потом пробраться, может, с помощью бага какого-нибудь. Дверь открываем. Берем кусачки, кусаем вот это вот. Открываем. Вот она, доска. Сливаем кислоту. А, ну тут ничего нет. Впрочем, обидно, что тут ничего нет. Но мы сейчас уже убегаем. Значит, включаем электричество. Если мы сюда подойдем, нас током шибанет. Я это делать не хочу. И включаем, кстати, вот этот вот, сейчас, вот этот вот засов нам надо обязательно поставить сюда, чтобы нам хватило времени убежать. Вот, потом мы берем, ходим сюда, включаем лифт. Нет, нет. Он начинает шуметь. Агрит нашего друга. Бегом. Это, кстати, Макс, знакомьтесь. Это реально Макс, там написано было вот на этом листике. Вот, это Макс. Он был тут до меня. Давай, быстрее. Да, быстрее. Берем рычаг, нам рычаг надо вот сюда вставить. А ну живо открывай дверь. Он ломится в дверь. Давай. Давай. Ставим рычаг и видим его. Всем пока. Пока, Макс. Пока, маньяк. Где ты, черт возьми? Ну, я там, где меня уже нет. Там, где меня уже скоро не будет. Извиняюсь. Будь ты проклят. Сам будь ты проклят. Свобода. Только... Так, а это что такое? Тут можно сделать два выбора. Тут
видно, еще одна жертва запечатана. Вот, мы можем просто уйти, но я, пожалуй, не помогу. Вот мы берем нашу отмычку и открываем. Вот. Мы нашли выход и обнаружили еще одну жертву. Помогите ей выбраться. Это, как я понимаю, как раз... как я понимаю, это и есть вот эта вот Адель. Но она пока не проработана. Она скоро будет. Вот как... Спасите Адель, выберитесь из подвала. Вот. Мы сегодня прошли метель. Вот метель. Всем спасибо за просмотр. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал, рассказывайте друзьям про свой канал. Всем спасибо. Всем пока-пока.